Ломануться, ну, ну, а если не сам подут, то ничего. блин, А все, не Если падаешь с с камерой. Ну, может не и выстрелить. А после а второй через тоже через пять Да, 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 Ну, понятно. Нина. Давай, Нина. Удар! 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 пошли, Только на Удар! не Удар! i'm oh, a Володимир, яка подія сьогодні зібрала всю спортивну молодь жовтих вод і не тільки? Сьогодні на турбазі ГМЗ «Чайка» праздную День Металлурга. И этим соревнованиям мы посвятили сразу три спортивных мероприятия, которые в основном направлены на работников комбината, но также могут принять участие любой желающий из города. Это в основном молодежь у нас, мы на них ориентируемся. Сегодня уже, прошел сейчас, уже прошли соревнования по триатлону, они у нас традиционные. Один год был перерыв, Отрадно, что уже начали принимать участие рабочие коллективы, например, такие коллективы комбината, как АТХ, ВВО, физкультурно-оздоровительный центр, гидрометаллургический завод, ремонтно-механический завод. Все они сегодня приняли впервые, наверное, за всю свою историю участие в соревнованиях по триатлону. А какая кількість участников и вековый склад? Значит, участников у нас 17 команд сегодня было, и 6 участников изъявили желание лично поучаствовать. Значит, возрастной, возраст сегодня у нас был от 12 лет. Одна участница была, беговой этап делала женской команды. И ну, так, может точно не скажу, около 55 лет были участники, например, в команде автотранспортного хозяйства. Ну, очень приятно, что такие уже взрослые участники принимали. А сама маленькая девчонка была 12 роков, что не бегла. Да, это команда Сколько? женская, это Горынина Анна, дочка работника ремонтно-механического завода, который сам активно участвует в соревнованиях по велоспорту мама ее тоже. Ну, это активная спортивная семья, а дочка занимается легкой атлетикой у них. А звездкалящие были участники? Крым участники, хотя мы сильно не приглашали, но традиционно к нам приехали и с города Кривого Рога, с города Вольногорска, Днепропетровска, Александрии, ПГТ Петрова. То есть ну, довольно обширная география ближайших к нам городов. Так, а кто есть спонсоры и какие же будут нагороды? Да, значит, спонсоры очень мы благодарны политической партии УКРОП, она у нас сегодня основной спонсор, то есть она предоставила нам медали, призовой фонд, также традиционно нас поддерживает эта фирма ЗОВ, обеспечила всех участников водой наших соревнований. Также, как и всегда, когда проводятся соревнования рабочих коллективов, это Восточно-Объединенная Организация Профсоюза. Борис Николаевич Филиппов, большое ему спасибо, всегда поддерживает соревнования рабочих коллективов. Добробуд нам помог в обеспечении едой наших участников. Ну и как говорится, много очень людей помогало по ходу организации этих соревнований. Уже как бы, всех перечислять не будем. А какой же, интересно, призовый фонд? Какие премии? Ну, фонд там у нас порядка тысяч гривен общий. То есть это довольно много для ну, таких, скажем так, простых довольно соревнований. Ну, приятно, что люди помогают и нашим участникам такие хорошие призы. А что вы можете сказать о плюсовой спецпроекте с политической партией Крупп? Какое ваше выражение э, Ну, как бы, э, мы, конечно, работаем в спорте, в основном, э, не с какими-то ну, названиями партии. Мы работаем с людьми, которые разделяют наши идеи. То есть, э, не первый раз я скажу, это Дмитрий Черный он возглавляет э, направление партии Укроп, как бы в городе Желтые воды. Мы не первый раз уже сотрудничаем и в триатлоне, и в других мероприятиях. Активная жизненная позиция у этого молодого человека всегда помогает развитию молодежи в наш, нашего города. Поэтому мы с удовольствием приняли его предложение. Они сами вышли на нас с таким предложением. С удовольствием приняли, я считаю, что в нашем городе молодежь должна развиваться, надо ей давать дорогу на предприятиях э, тоже. То есть, как бы, это моя такая тоже четкая позиция, как э, руководителя подразделения нашего комбината, что молодежи надо давать обязательно дорогу нашу. И следующее вот соревнование, новое, это кроссфит впервые в нашем городе проходят. Это соревнования для сильных таких людей, как бы можно так сказать, но которые еще умеют быть выносливыми и ловкими на это. Вот сейчас мы впервые проводим для этой молодежи такие соревнования. Сейчас... Что такое кроссфит? Кроссфит это новое, можно сказать, американское международное направление силовых видов спорта, но помимо там например штанг, гантели, туда входит еще отжимания, подтягивания бег туда ходит, небольшие дистанции, короткие на это. То есть надо быть универсальным спортсменом, не только специализирующимся на одном виде, там, на силе, например. То есть надо уметь себе сочетать разные виды ловкости, выносливости и силы. И еще такое питание Владимиру. Что интересного еще будет спортсменам «Желтых вод» и нам, глядачам, этого лета? Ну, этим летом идет из того, что интересно, и то, что привлекает, я вижу, наших горожан, нашу молодежь, это идут соревнования по футболу на Кубок области. То есть они несколько раз у нас в городе проходят, несколько раз в месяц проходят. Команда наша крипта очень неплохо выступает в этих соревнованиях. Она сейчас объединилась э, с командой Свальногорска, и они выступают на Кубке области. Я вижу, что неподдельный интерес людей к этим соревнованиям. Хотел же также анонсировать, что с субботы, о, извиняюсь, суббота, с сентября месяца будет набор детей в секцию мини-футбола или футзала, так называемого, на физкультурно-оздоровительном центре. Мы сейчас приняли нового тренера по футболу, который будет специализироваться, это Гышко Виктор, он будет специализироваться именно на детском мини-футболе в футзале. Так что я приглашаю заранее детей нашего города с сентября месяца записываться в эту секцию. Также я хотел сказать, что на базе физкультурно-оздоровительного э физкультурно-оздоровительного центра начала работать секция акробатики. Это тоже очень хорошая, считаю, секция для нашего города, для детей в первую очередь для девочек. Это растяжка, это такие сложные элементы постепенно будут э накапливаться. То есть дев девочки нашего города могут ну, поднять свой уровень довольно. Хорошо, то есть в городе, я считаю, не хватало такої секції. этой направлення там элементы гімнастики, элементы сили немножко. Ну то есть це теж очень хороша секція. Дякуємо Володимиром, бажаємо вам успіхів і ми за вас. Спасибо. Спасибо вам. Доброго дня. Як ви оцінюєте сьогоднішні змагання? Дуже добре. Ну класно, в принципі, понравилось. Атмосфера шикарна. Який раз ви берете участь? В третю. В Третє, десь так. Перший. Що би побажали тим, хто займається, хто не займається спортом? Вірити в себе і в свої сили. В цій житті все реально. Треба участвувати. Присоєднайтесь, ми вас чекаємо. Тетяна, як давно це для вас стало сімейним спорт? Наверно, три роки. У вас три а У вас У мене вже літ 12, мабуть, точно чотири. А, а які у вас плани ще сьогодні? Ще на літо позмагатися? Де? Бо ви відомі спортсменки в жовтих водах, я ж не просто до вас підійшла. Це в <рес> старт Білої церкви буде. Там буде тріатлон проходити, суперспринт. Тому що більшість спортсменів з нашого приймуть там участь. Ви всі троє будете приймати участь. Всі троє будемо приймати участь. Но ми бажаємо вам перемог, щоб наші красуні були там найкращі, найспортивніші. Доброго дня! Звідки Жовті ви? Жовті води. Як вас звати? Ан Гориніна Ганна Світлана. Анна, так. Скажіть, хто з вас сьогодні наймаленький? Я. Ану, розкажи, Анічка, про свої враження. Як тобі було сьогодні? Ну Ну як страшно. страшно. А чому страшно? Переживала? Да. Пробіжала добре. А як ти пробігла, як ти оцінюєш? Ну, швидко вроді. Швидко, ефективно. Ти боїшся. <реш> <реш> ти, ти, вісно, ти не треба соромитися, ти ж сьогодні майже переможця. ти сама маленька учасниця, ти розумієш, ти гордість нашого міста. А де ти навчаєшся? Я О. у школі номер 8 В якому класі? Ну, переходжу у четвертий клас. А скажи нам, Боска, скільки ти займаєшся вже спортом? Ну, два роки. Два роки. Де ти займаєшся? Ну, Буваю у восьмій, буває у дитячій спортивній школі, на стадіоні. Кругом, да? Це ваша жіноча команда. Да? А розкажіть, будь ласка, про її створення і про ваші успіхи. Хто розкаже? Случайно, ми зібралися, дзвонились просто, спросили, можна рібінку пробіжати, тому що вузрост, якби нам розрішили, ми організувалися, приїхали, поучаствували. Це ваше перше? Ні, це не перше. Ми позапрошлий прошлої ми участвували в в команді. А до этого ми участвували. Я участвувала три рази в соло категорії. Ну, а ти? А ти один раз участвувала? Другий раз. Другий раз. Як вам подобається? Так, да, да. свої сили силы проверяешь, как, как ти <сих> ви себя чувствуешь, ніж би выплыть, там пливеш. Ну, довольны вообще. А як цей вид вот спорту вплива на ваш стан? Ну фізичний то зрозуміло красуня, а душевний. Душевно піднімає. Бод, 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 бодрым себя чувствуешь, как бы таким вот э, э, и все-таки очень тяжелая дистанция, как бы для человека, который не занимался спортом раньше, очень тяжело и тут уже как бы большие плюсы, потому что когда ты уже просто бежишь или просто едешь, оно дает тебе мотивацию для занятий дальше. Так. Вот. А я там сегодня на турбазе Чайка. Хорошо. Сегодня замечательно, погода радует. Так что хорошо. Организаторы молодцы. Да, да. Молодці, дуже ну... хорошо. Дякуємо, успіхів вам. А тобі стати такою спортсменкою, щоб як от про нашу Іру гладку всі знають, щоб і про тебе знали. Два кілометри для мене це ерунда, Я вже сім кілометрів біжала. Єрунда. Я не знаю, як б два кілометри. Несли б мене. Молодець, дякуємо. Спасибі, дівчата, успіхів вам. Доброго дня. Розкажіть про ваші враження. Мені подобається. Ну, яку оцінку даєте, організація? П'ять поп'ібально. Як часто ви самі берете участь у спортивних змаганнях? Ви ж тут не навелися, я вас знаю. Стараюсь постійно брати. Ви з дитиною сьогодні? Так, да, з двома. Скільки плануєте тут пробути? Що до п'ятниці. Значить, вам все подобається? Да подобається. Ну бажаємо успіхів і гарного відпочинку. Спасибо. Доброго дня. Звідкіля ви молоді люди? З Вальногорська. Ви вперше ви на цій торбазі чи ні? Так, да, перше. Розкажіть, як ваше враження від наших змагань жевтобоцьких? Ну, дуже цікаво, багато людей. А ви берете участь чи виглядачі? Учасник дріатлон. у триатлоні. А якщо порівняти ваше місто з нашим у спортивній сфері, як ви скажете? Чи я ваше? У нас краще? У вас он, конечно, звісно, вкрасі. Ну, у нас такого не проводили ще. А у нас таке щорічно, майже щомісячно. Да. Ми будемо тренуватися, наступний рік ми побідімо всіх. Не треба. Почему? Ну треба, щоб живці перемогли. Так а ми ж туди приїжджаємо зачем? Щоб победить. Ну добре. Вот, ну, що... Ми хочемо, щоб і у нас таке да. було. Добре. Переймайте у нас досвід, тому ми бажаємо успіху і гарно, гарно відпочитись. Дякую. І з праздником вас. Спасибо и вас. Спасибо. Как, и... как ваше впечатление? Отлично. Я бачу, как вы бегали, как вы плавали. Я знаю, что вы работаете в бассейне в нашем. Ну и как? Отлично. Отлично. Все отлично. Но я уже не работаю в бассейне. Я... я уже немножко поменял амплуа. Отлично. Хорошо, что есть такие праздники. Побольше бы и почаще бы. Как раз сочетание приятного с полезным. Все просто. Все отлично. Отжимание. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, возле. Пять, семь, семь. Восемь. Восемь. И

Давай, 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 Финал. Молодцы ребята, очень сильные. Светослав Цветков второй сейчас идет. международного по И второе место Кулик Денис. Молодцы молодцы.

Супер финал устроен. Будем еще проводить. Хорошо. Все, kind of <дети yarnicated> <smelledarespace> <tense> кто здесь сегодня был, на следующий год, кто пропускает, приходим как военкомат. Домой. Так, итак, переходим к самому приятному, к самому хорошему этапу наших соревнований. Это награждение. Сегодня участвовало 17 команд в триатлоне. И в первую очередь мы бы хотели наградить рабочие коллективы, которые приняли сегодня участие в Спартакиаде. Это в основном подразделение комбината, Восточно-Горного обогатительного комбината. Награждение будет проводить заслуженный работник физической культуры и спорта Украины Виценюк Виктор Иванович. За третье место в соревнованиях по триатлону эстафете в зачет спартакиады города награждается команда Укрнити промтехнологии. Пожалуйста, выходим. Алексей, выходи, пожалуйста. Капитан команды. место награждается команда гидрометаллургического завода. Катаренко Андрей, Мищенко Ростислав, Соенко Алексей. За первое место награждается команда физкультурно-оздоровительного центра Осипчук Андрей, Овечкин Сергей, Николай Владимирович. Теперь мы бы хотели наградить Всех участников В абсолютном зачете Отметим то, что эти соревнования Сегодня поддержала У нас политическая партия УКРОП выступила основным финансовым спонсором в этих соревнованиях поэтому участники в абсолютном зачете будут награждены денежными призами и грамотами поэтому они согласятся с таким первое место по моему уже третий раз подряд из наших соревнований когда мы проводим эстафеты заняла команда города кривого рога. Пожалуйста, ребята, выходим. Партия УПРОП и Международный валютный фонд передали небольшие презенты, портреты для победителей наших соревнований. Капитану команд Мы надеемся, что они смогут уехать в приору Поздравляем, ребята, первое место Молодцы Второе место, давайте не уходите Так вот, как бы, импровизировано Второе место Проиграв Буквально Четыре секунды заняла команда физкультурно-оздоровительного центра. Пожалуйста, на награждение. Овечкин Сергей. Ди... А, да, молодец. Пожалуйста. А то мы думали, что ему деньги не нужны. Богатые инструктора на физкультурной здоровье. И третье место команда Гориллы. Это молодежь. Пожалуйста, выходим. Это Чикарев Антон, Визер Данил и Лаврухин Егор. Они все участвовали в «Кроссфите». Чикарев Антон еще будет награжден за второе место в «Кроссфите». Вот это самые сильные триатлонисты. И мы бы хотели еще отметить, мы бы хотели еще отметить женские команды, которые участвовали сегодня. Первая из женских команд была команда клуба 3 Это Усова Снежана, Владка Ирина и Визор Наталья. Мы им даем золотую медаль из золота. и золота Небольшое денежное вознаграждение на косметику и все остальные. Также мы хотели наградить за второе место. женскую команду, пожалуйста. Это Чередниченко Светлана Горынина, Аня и еще Аня. Так, и главному участнику команды не дать за второе место. Да. Благодарим девушек, что они принимают активное участие. Мы наградили всех триатлонистов, а теперь переходим впервые к проведенному в городе чемпионату города Желтые Воды по кроссфиту. Мы бы хотели бы наградить всех участников финала и также победителей и призеров. Устименко Виталий, Мозуль Илья и Кулик Денис, пожалуйста, выходите на награждение. Это наши участники от финала. Они немножко уже побитые, уставшие, но все равно самые сильные в городе. Это участники, которые заняли четвертое, пятое, шестое место и вышли в финал. И достойно сражались. За третье место награждается в чемпионате города по кроссфиту польский Виталий. За второе место награждается Чикарев Антон. И за первое место награждается победитель чемпионата города по кроссфиту Слюсаренко Сергей. Поздравляем вас и спасибо всем за участие. Встретимся в следующем году.